Какие-то нанотехнологии. Хлобыськ. Включаем этот броневичок. Ты как так переехал? Еще что привез, что я заказывал ЕГЭ. Чистые немцы. Проверим их в работе. Все, сбитыми вроде набрал, теперь надо все тестить, пробовать. Сколько что работает. Доброго дня уже, утро уже было. Примчали мы, привез я всяких кирпидонов, ватов. Ну вот, и начался муссонный долгий дождь. Слушайте, положительная сторона дождя, это скорее всего, наверное, когда полностью запеноплексить. Блин, наверное, придется запеноплексить всю крышу, а потом обрушить. Я таким образом, вот сейчас раз подкапыш начался, я сразу раз его устранил. Нет, я его не устранил, там все равно мокрит. Значит, я выковырю здесь потом и пропилю. Мокрит. Вот, потом раз здесь мокрить начало, раз, устранил. Ну я с той стороны прям залез в линию. Я просто вот так вот проливать стал, где просто еще один прохожу. Так все сухо, здесь вообще ничего не капает. Уже по кайфу. Уже вот докуда. У меня сухо. Там мокро и там сухо. Здесь вот так закрыли. Да, кстати. Все, лицевая сторона полностью готова. Такой на видосе он мизерный, ребята, он такой огромный. Смотрите. Ну как? Царь камин. Есть царь пушка. У нас царь камин. Блин, вообще просто офигительный метр, что от него. Небоскреб. Вот, я провел систему водосливов. Видите? Это да, и на улицу утекает. Поменьше воды здесь было. Ставил все раскосины. Ставлю металлические перемычки. Видите как? Потом там налеплю дальше. Сейчас я подпорку здесь уже убрал подпорку. Сегодня не свершилось, что хотелось.
Завтра будем бурить скважину прямо из дома отсюда. Такой вот будет камильфо. Трубой то нахрен, угол нахрен. Хорошо, что у меня металлическая обойма. Это все вытащу. Если все удачно, то будет отсюда прям. Да, сегодня вода у меня длилась целый день. Скважины, я ее все включал-выключал, как мне сказали. Если здесь можно под крышей спрятаться. Хладысь, вот чего.